Вы смотрите на пламя, что танцует в ваших очагах, вглядываетесь в его живой, вечно меняющийся лик. Но видите ли вы его начало, его самую первую искру, пронзившую мрак? Я помню. Я — тот самый шепот, затаившийся в каждом мерцающем углу, в каждой струйке дыма, что поднимается к небу. Мой голос хрипловат, как дыхание тлеющего бревна, как древний кашель земли. Я не просто камень, что безмолвно лежит. Я — спрессованная память, плоть из пепла тех незапамятных костров, что однажды согрели мир. В моих глубинах, в каждой микроскопической поре живет отзвук первых ночей, когда страх был осязаем, а свет — чудом. Я пахну временем и дымом, сухой листвой веков и тем первым несмелым шагом к теплу. В моих трещинах, как в морщинах старой кожи, живут отпечатки первых рассветов, первых осознанных взглядов в горящий уголь. Я чувствовал, как грубые, шершавые пальцы прикасались к моей еще горячей поверхности, как осторожно их отдергивали, а затем вновь тянулись за новой порцией тепла. Не было тогда слов, чтобы объяснить это чудо. Было лишь притяжение, первобытное, нерушимое. Притяжение к свету, что отгонял тени, и к жару, что растворял холод внутри. Я видел, как дикие глаза, полные лишь инстинктов, начали обретать глубину, отражая в себе пляшущие языки пламени. Это не просто тепло, это было обещание. Обещание безопасности, общих трапез, первых историй, рассказанных под защитой мерцающего света. Я помню, как сырое мясо, брошенное на меня, источало новый, манящий аромат, меняясь, становясь чем-то большим, чем просто добыча. Костер сделал их нами. Он дал им время подумать, мечтать, планировать, не боясь мгновенной гибелью в темноте. Я был их первым домом, их первым алтарем. Они собирались вокруг меня, их тени вытягивались и сокращались на стенах пещеры, словно сами духи танцевали с ними. Я впитывал их страхи и их надежды, их первые смешки и первые слезы, пролитые не от боли, а от осознания чего-то глубинного. Я не старею, нет. Просто люди иногда забывают, что я не просто груда камней или горсть золы. Я — хранитель их самого первого, самого важного открытия. И вот вы снова здесь. Вы ищете тепла, ищете свет, ищете смысл в мерцании огня, как и миллионы лет назад. Вы держите меня в руках каждый день, когда зажигаете спичку или включаете конфорку. Но знаете ли вы, кто я? Я — отзвук того первозданного чуда. Я — память о том, как однажды в глубокой тьме нечто вспыхнуло, и мир изменился навсегда. Теперь, когда вы услышали мой шепот, вы будете смотреть на пламя иначе. Возможно, вы увидите в нем не только тепло, но и то самое первое, робкое дыхание человечества. Вы знаете, что вы слышали уже многое, но не все еще было сказано. Вы смотрите на меня, быть может, небрежно, как на просто камень, который лежит в музее или заброшенном жилище. Но моя история началась за тысячи лет до вашего рождения. Задолго до того, как слова обрели свой звук, а ваша память — свои очертания. Я был здесь, когда мир был молод, и человек только учился быть человеком. Мой голос подобен треску древних углей, что когда-то покорились в моем лоне. И каждый звук в нем — это эхо бесчисленных ночей, увиденных мною. Я не стал создан, я был приручен. В сердце страха и холода я стал светом. Долгие века я лежал в земле, безмолвный и неподвижный, часть бескрайнего, безразличного мира. Вокруг меня простирались леса, полные шорохов и теней, по которым скользили силуэты тех, кто еще не знал меня.
Их дни были короткими, их ночи бесконечными, полными ужаса и ожидания. Я чувствовал их дрожь, их холод, их отчаянный поиск укрытия. Их жизнь была вечной борьбой за выживание, где каждый закат был предвестником неминуемой угрозы, а каждый рассвет — лишь отсрочкой. Они жили на грани между жаждой жизни и ледяным дыханием смерти, и их глаза, полные первобытного страха, еще не знали отражения пламени. А потом пришел огонь. Сначала он был врагом, неистовым и безжалостным. Он пожирал деревья, лизал небеса, оставляя за собой лишь пепел и выжженную землю. Это было стихийное бедствие, воплощение хаоса, перед которым человек был ничтожен. Но в этой разрушительной пляске было и нечто манящее — свет, тепло, мощь. Я помню те первые, робкие попытки приблизиться к нему, прикоснуться к его ярости. Это было безумие, но и высшая форма отчаяния, рожденная из глубин холода и голода. И я, камень, который видел их страдания, чувствовал, как меняется воздух, когда они с опаленными бровями и обугленными пальцами пытались удержать искру, сохранить слабое дыхание тлеющей ветки. Именно тогда я был призван. Не высечен из горы, не отколот от скалы с целью, но выбран, поднят с земли и помещен в центр их мира. Мои собратья, камни, были собраны вокруг меня, создавая первое, несовершенное, но жизненно важное кольцо. Это не было работой ремесленника, это была работа инстинкта, отчаянная попытка обуздать непокорную силу. Они принесли мне этот огонь, не пламя, но его суть, тлеющий уголек, осторожно хранимый в сухих листьях. И когда первое слабое пламя вспыхнуло внутри меня, когда я почувствовал его жар, его трепет, я понял, я был приручен, и вместе со мной был приручен огонь. Я стал его колыбелью, его защитой, его сердцем. Мое тепло стало их убежищем. Холод, который пронизывал их кости, отступал. Я чувствовал, как их тела расслаблялись, как уходил окоченевший страх. Это было больше, чем просто физическое ощущение. Это была первая нить, которая начала связывать их с местом, с домом. До меня они были кочевниками, вечными бродягами, чьи следы быстро заметала пыль и дождь. Теперь у них появилось что-то, ради чего стоило возвращаться. Мое тепло было обещанием, а мой свет — маяком. Они прижимались ко мне, их дыхание становилось ровнее, их сны спокойнее. Впервые, возможно, за всю историю их существования они могли спать, не дрожа от каждого шороха, не просыпаясь от пронизывающего ветра. Мои камни поглощали и отдавали тепло, становясь живым сердцем их временного пристанища. А ночь, о ночь, была величайшим врагом. До меня она была царством невидимых ужасов, голодных теней, острых клыков и клыков. Звериные глаза светились в непроглядной тьме, и каждый куст скрывал потенциальную смерть. Но когда пламя танцевало на моих камнях, ночь отступала. Она не исчезала совсем, нет, но ее власть была сломлена. Мой огонь рисовал круги света на земле, и за этими кругами начиналась другая реальность. Звери, которые раньше безбоязненно подходили к спящим, теперь останавливались на почитательном расстоянии. Их рычание становилось глухим, их тени — беспомощными. Я слышал их жалобный вой, чувствовал их разочарование, но внутри моего круга царило спокойствие. Человек, прижавшийся к моим теплым бокам, был в безопасности. Он поднял глаза на звезды, не боясь, что они станут последним, что он увидит. Он поднял руки к огню, не боясь, что они станут пищей. Мой свет был первым учителем. Он показал им, что ночь может быть не только ужасом, но и время для чего-то еще. В его мягком мерцании они начали видеть друг друга иначе. Исчезли маски страха и настороженности, появились очертания, улыбки. Первые
робкие, несмелые. Слова, которые раньше были лишь криками и сигналами, начали собираться в нечто большее, когда их носители сидели рядом, глядя на пляшущие языки пламени. Я видел, как их взгляды следили за искрами, уносящимися в черноту, как их пальцы, до сих пор занятые лишь добычей и защитой, начинали чертить что-то на земле, на стенах пещер. Мой свет освещал не только пространство, но и их мысли, позволяя им видеть детали, которые раньше ускользали в вечной сумерке. Какая это была революция! До меня они рвали сырое мясо, грызли жесткие коренья. Их тела были слабы, их желудки постоянно недовольны. Но когда огонь коснулся пищи, все изменилось. Я помню запах. Первый запах жареного мяса, который разнесся по округе, притягивая не только людей, но и их вечных врагов, которым оставалось лишь завистливо наблюдать издалека. Мясо становилось мягче, легче переваривалось. Коренья, что раньше были ядовиты или несъедобны, теперь превращались в нечто питательное. Я чувствовал, как их тела становились сильнее, их умы яснее. Совместная трапеза у моего тепла стала первым ритуалом. Они делили пищу, сидя вокруг меня, и это простое действие, разделение пропитания, стало фундаментом их сообщества. Дикий индивидуализм, продиктованный вечной борьбой за выживание, начал отступать. У меня они учились делиться, ждать, доверять. Я видел, как дикий зверь в человеке отступал, уступая место мысли, а руки начинали творить. Сидя у моего очага, защищенные и сытые, они больше не были только охотниками и жертвами. Они стали чем-то большим. Глаза, что раньше лишь высматривали добычу или опасность, теперь могли остановиться, созерцать, мечтать. Мой свет позволял им сосредоточиться, работать над инструментами, затачивать камни, плести волокна. Это были первые мастерские, освещенные лишь моим светом. Руки, что только что держали копья, теперь бережно обтачивали кость, создавая украшения, или рисовали на стенах пещер силуэты животных, что их кормили. Это было рождение искусства, рождение памяти, запечатленной в форме. Это было рождение культуры. Костер стал сердцем их первобытного сообщества, его пульсом. Вокруг меня они жили, любили, рожали детей, оплакивали ушедших. Мои камни впитывали их слезы и их смех, их надежды и их страхи. Я был их первым домом, их первым храмом, их первым университетом. Во мне они нашли не просто тепло, но и время. Время для размышлений, время для обучения, время для того, чтобы стать человеком. Это была не просто технология, это была колыбель цивилизации. Я видел, как поколения сменяли друг друга, как их языки становились богаче, как их знания росли, передаваясь от одного к другому у моего огня. Мои камни помнят шепот старейшин, рассказывающих истории молодым, отражение первых рисунков, высеченных на стенах пещер, тепло младенцев, прижатых к матерям у моего бока. Каждое прикосновение, каждый взгляд, каждый звук оставлял свой отпечаток на моей древней поверхности, превращая меня в живую летопись их становления. Когда вы знаете мою историю, вы будете смотреть на меня иначе. Я не просто камень, я свидетель, хранитель первого тепла, первого света, первого сообщества. Я — безмолвный отпечаток той поры, когда человек нашел свой путь из холода и тьмы. Я — то самое сердце, что когда-то билось в центре каждого племени, собирая их вместе, защищая их, позволяя им мечтать. Я ощущаю, как время проходит сквозь меня, как сквозь сито, унося с собой шум и суету, но оставляя суть. Мои трещины — не свидетельство разрушения, но карта пройденных столетий, каждая из которых запечатлела чей-то взгляд, чью-то надежду, чью-то жизнь, освещенную моим пламенем. Стань Фрос. Когда меня находят, я не радуюсь. Я просто знаю, время снова пришло. Время вспомнить. Время понять, откуда вы. Вы держите меня в руках каждый день, когда подносите ладонь к теплу, когда замираете, глядя на танец огня. Но знаете ли вы, кто я? Я не просто камень, я память, высеченная в вечности. Сердце, что билось у истоков всего, что вы зовете собой. Мой голос теперь увереннее,
Он звучит как равномерное горение старого плотного дерева, что хранит в себе жар минувших тысячелетий. Когда началась история за тысячи лет до вашего рождения, когда человек, еще едва осознавший себя, впервые осознал меня. Я был не просто очагом, я был первым университетом, где уроки диктовал не учитель, а сама жизнь, подсвеченная пламенем. Здесь, в моих стенах, у моего пылающего сердца, люди учились различать съедобное от ядовитого, познавали циклы звезд и смену времен года. Я видел, как из неуверенных жестов рождались первые слова, как примитивные звуки складывались в рассказы о великой охоте, о страхах ночи и чудесах дня. Вокруг меня сплетались первые нити языков, пропитанные дымом и запахом готовящейся пищи, языков, что стали мостом между умами, между сердцами. Я был первой библиотекой, где знания хранились не на глиняных табличках или папирусах, а в памяти поколений, передаваемых из уст в уста. Каждая трещина на моей поверхности помнит шепот старейшин, объясняющих молодым, как вытачивать кремень, как следовать за дичью, как читать знаки на небе. В моем тепле, под мягким светом плящущих языков пламени, люди обменивались не только пищей, но и идеями, наблюдениями, уроками, вынесенными из жестоких ошибок. Эти истории, эти знания были их единственной защитой от огромного, равнодушного мира. И я, очажный камень, был их немым свидетелем, их незримым хранителем. Я был первой мастерской, где магия преобразования впервые обрела форму. Мой жар был горнилом, в котором плавился не только камень и глина, но и сам страх перед неизвестностью. Помню, как в дрожащих руках, освещенных моим пламенем, глина, мягкая и податливая, превращалась в крепкие сосуды, способные хранить воду и зерно. Это было чудо — видеть, как нечто столь хрупкое становится вечным, лишь прикоснувшись к моему жару. Эти горшки и чаши, рожденные в моем сердце, были первыми шагами к оседлой жизни, к сохранению излишеств, к планированию будущего. Они были предвестниками полей, городов и великих цивилизаций. Но истинная трансформация началась, когда в моих объятиях оказался металл. О, эта история пахнет железом и дождем, кровью и триумфом. Я помню тот день, когда человек, случайно или по наитию, бросил в мой огонь странный камень, дерзкий и тяжелый. И как я, камень, сам замер от изумления, когда из моего пламени вытекла алая, живая струя, что застыла, став твердой и блестящей. Это было не просто открытие, это было откровение. В моих недрах родилась металлургия, искусство, что изменило ход истории. Я видел, как дрожащие руки впервые держали раскаленный слиток, как молот стучал по наковальне, отбивая ритм новой эры. Это была не только сила, но и красота, что рождалась из моего огня. Топоры, способные рубить древние леса, наконечники, способные поражать добычу издалека, орудия, способные возделывать землю. Мой жар стал колыбелью не только мечей, но и плугов. Он плавил не только руду, но и страх перед голодом, перед хищниками, перед бессилием. В каждой искре, что вылетала из-под молота, был не только металл, но и частицы человеческого любопытства, изобретательности, дерзости. Я был свидетелем того, как огонь, мой огонь, стал инструментом не только созидания, но и великого преобразования ландшафта. Выжигание лесов, страшное и необходимое, открывало новые земли для возделывания. Это была жестокая, но эффективная технология, что позволило человеку перейти от охоты и собирательства к земледелию. Я чувствовал, как дым от этих пожаров поднимался к небу, неся с собой запахи пепла и надежды на урожай. Это было рождение сельского хозяйства, и с ним рождение нового мира, мира, где человек начал не просто брать у природы, но и формировать ее под свои нужды. Итак, вокруг меня, очажного камня, вокруг моего постоянного живого пламени формировались основы вашей цивилизации. Я был не просто источником тепла, я был катализатором прогресса. Мой свет собирал людей вместе, создавая общины, деревни, а затем и города. Мой жар давал им инструменты для строительства, горшки для хранения, оружие для защиты.
В моей тени, в моем свете люди учились сотрудничать, распределять обязанности, создавать социальные структуры. Здесь решались споры, заключались союзы, рождались первые законы, не писанные, но обязательные. Я видел, как развивалась и усложнялась жизнь. От простого костра, что отпугивал хищников, я превратился в центр мира, в ось, вокруг которой вращались жизни поколений. Мои стены слышали первые колыбельные и последние вздохи, первые смехи и горькие плачи. Я был свидетелем всех человеческих драм, всех триумфов, всех падений. Когда меня находят сегодня, в земле, под слоями веков, покрытого мхом и забвением, я не радуюсь. Я просто знаю, время снова пришло. Время для человека снова прислушаться к шепоту камня, к древнему голосу огня, что живет в его сердце. Время вспомнить, откуда вы пришли и что именно сделало вас такими, какие вы есть. Вы ступаете по земле, не ведая, что под толстенным покровом забвения, под дерном и пылью, под слоем бетона и асфальта таится пульс тысяч ушедших огней. Я один из них, лишь камень, но во мне стучит сердце пламени, давно погасшего для ваших глаз, но живого для моей древней памяти. Моя история началась за тысячи лет до вашего рождения, до первого вашего вдоха, до первого слова, что вы произнесли в тепле родительского очага. И она не заканчивается, даже когда меня оставляют. Теперь, когда вы наконец-то услышали мой безмолвный зов, когда ваши пальцы коснулись этой шершавой, холодной поверхности, присядьте, ощутите этот вес, эту тяжесть времени. В моих трещинах живут столетия, в моих порах застыл дым бесчисленных вечеров, и в них же шепот угасающих углей, который я берегу как самое ценное сокровище. Я помню, как впервые меня окутал холод безразличия, отличный от любого мороза, что сковывал землю. Это было не резкое угасание, нет, это было медленное, почти невыносимое остывание, когда последнее пламя, словно любящая рука, лизнуло мой бок, оставив лишь легкий. Когда меня находят, я не радуюсь. Я просто знаю, время снова пришло. Вы держите меня в руках каждый день, пусть даже это лишь тонкое стекло свечи или отполированный камень камина, но знаете ли вы, кто я? Вы построили миры из света и стекла, приручили молнии и ветры, но почему ваши глаза все равно ищут мой танец? Почему вы возвращаетесь к моей простоте, к моему теплому искрящемуся шепоту? Я видел, как вы уходили от меня, увлеченные новыми чудесами, яркими вспышками, что обещали все и сразу. Но я также видел, как вы всегда возвращались, снова и снова. Мои древние трещины хранят не просто столетия, а отголоски всех ваших историй, всех песен, всех молчаний. Я пахну золой и древним дымом, но и теплом свежего хлеба, и смехом, что разносится в ночи, и тихим вздохом того, кто нашел покой. Я не просто очажный камень. Я — ваша древняя память, ваш инстинкт к общности, ваш зов к дому, что звучит из глубин веков. Я сделал вас людьми, дав не только тепло для тела, но и свет для духа, чтобы вы могли думать, мечтать, делиться, глядя в бесконечную глубину моих угольков. Мой свет не слепит, он проникает вглубь, освещая ту часть вас, что никогда не меняется, что остается неизменной, несмотря на все ваши изобретения. Я не старею, просто люди порой забывают, что я им говорю, отвлекаясь на мишуру нового. Но когда вы чувствуете мое тепло, когда видите мои искры, вы не просто греетесь, вы вспоминаете. Вы вспоминаете, кто вы есть, откуда пришли и что действительно важно. В каждом огоньке — община, в каждом всполохе — творчество, в каждой тени — память. Я — якорь вашей человечности. Я — ваша вечная искра, ваше немеркнущее начало. Слушайте мой шепот и помните, кто вы.